собаки-поводыря. Вот. Собака на самом деле может многое. Если человек передвигается по одним и тем же маршрутам, то собачка способна запоминать маршрут. Вот я выхожу из дома, когда утром, и говорю: остановка, где она встает, разворачивается направо и ведет на остановку. И я могу уже спокойно расслабиться и идти. Если собачка спокойно ездит в любом виде транспорта, в метро, в трамвае, в автобусе, в машине, спокойно запрыгивает, сидит тихо, даже в самолете ездит, в поезде.